GoPro, старт відео. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас нова віддяшка. А отже приймаю вітання. Все ж таки взяв я собі мотика yes! кататись по бездоріжжю. І, звичайно, мотик не новий, дуже не новий там. Капець, все, Бушка, та-да-да да, да, Бушка. 300 км пробігу у нього з салону. Він ще не пройшов обкатку, Можна сказати, що новий. Отже, що ми маємо? Ми маємо Кові Advance 300. 28 кінських сил, колесі 21.18. Досить непоганий стан, коли я його купляв, навіть була плівочка. Звісно, я з цього не засняв, коли я його знімав цю плівку. Але, повірте мені, плівка там була. Ось що ми ще маємо? Ми маємо те, що збирали їх в нашому черкаському автосалоні. Тому бажано це все перебрати. Все прямо зараз, мабуть, перебрати не вийде, але основні аспекти там я купив підшипнички туди-сюди. Це все зробимо. Тож... Не перемикайтесь, дивіться далі, поїхали так Дружок Як вам уже відомі ці обличчя, зустрічайте мастера мастер Так, ти, ти блогер, блогер, блогер. іди, я ще лучше райку откруті не можу, ти ж сильний у нас посад. Поняли, розчекатись. Ого. Черка! Да нихуя себе. Надо трубу Пошли, я тебя в гараж запущу и трубу. Да хватит снимать уже, ё-моё. Работать не надо. Продолжим. Я бы перед раскидал трошки ковика, а да. так новую. Так, что у нас есть? Помажем а, прогрессию тут. Тут промажено. У них уже, уже праздник. Мы уже обсуждаем, как бухать будет. <сустав> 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 <сустав)> уже праздник, да. Короче, все сняли, сняли. Так, тут сейчас поменяем. Тут не все не просто не помазать, перемазать. Все, у нас два все. едем дальше. Да. А как ты а ну, выпал. Вы <laughs> ты видишь, у меня новые в ну, этот сам. Нормальные смазки и обратно. Да. Нет, нет, нет. там просто такие железные эти стоят такие кипали шайбы да вытаскивай пальцы, прям раз и вытаскивай вот там шайбочки, а дальше в вот просто да вот так вот о, а дальше в тулке такие просто стоят станционные поляки ну китайский да его надо купил разобрал и потом собрал и потом И так да, уже ложи чистые, вон. А да. смотри, видишь, кавы. Кавы, конечно, потому что надо помазать нормально. А то, тоже не помазано а нормально. Ну, видишь, смазка нас есть. Что? И тут смыть надо вот это черное. То смывать. Помазать. Блин, я не буду эту смазку походу убирать. Нам бля, надо убирать. Ну, а убирай, она с водой не кончится. Да, Оооо! Вот там ты себя снимаешь? Тут ты Кстати, я не знаю, я не буду ну, куда ты, ну, жив, что что за Ох, я себе. А ты боишься, думаешь, чтобы все было хорошо? Угу. А, не будет. Ну, бля, еще этот херню завести. Так, а винт такие будут чуть-чуть Да, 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 да. Сейчас, сейчас я тебе дальше покажу, как надо. Все там, все по плану. Бля, тут все даже что-то помазано было. Но! У Андрюх, я получше выглядит. Ты положил? Короче, я тут его грел, тут его, блядь, можно и не греть. Слышишь, Валерчик, э... почувствую разницу между подшипниками. Твой? Бля. То есть можно У не... тебя просто сухой раз Боль, Чувак, хорошо вставлял. Андрюха, ты собираешь свои старые подшипники? Нет. Не, просто там никто, наверное, никогда не мазал, блин, а после моек пришла ему пить... Вот и второй. Здравствуй. Бля, заебись. Да Андрюха, ты, сни... ты снимаешь? Мы все? все? все. В... Кто-то там в песок положил мой шприца, а. Андрюха, ты? Ну что, короче, я мажу, вставляю. Да, да, мажу, я, я люблю мазать и с тобой. Самих выпал. Подшипник. Нет, подшипник. А ролики по выпаданию? А меня сейчас. Да Андрюха, тебе что же тоже надо с, с прогрессией все то же самое сделать? Только не этот самый, не потерять, да? Не, я имею в виду, что то же самое сделать. О, смотри, здесь от руки залезли. А что с одной стороны залазит от руки, а с другой надо немножко... <связи> Андрюха, ты бы Валеру бы снял бы и знаешь, подписал бы, китаец ставит на колени. <связи> <связи> Андрюха! Отдел. Я все сделал. Красавчик. Тут красота. Все Сейчас делаем. помажу, вставлю, вставлю. Вот, смотри, какая красота. Вообще, э? смотри. Вообще. Видишь, ты там даже смазочку выдавил. Видишь, же сверху помазано было. Что там? Китай стоит или да? Китай поставит всех. Так, ну что, Ми трошки облажалися зйомкою всього процесу, бо сів телефон. Звиняти, я цього не побачив і тільки потім побачив, що айфончик сів. Все. Ну, в общем, в такому вигляді. А, а зараз у нас Мотік. Одним днем ми не встигли зробити все, Зато задовго перебрали, все добре. Є один нюансик. Нюансик заключається в тому, що у нас ось тут. ось, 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 ось тут, тут вінтик, він кріпне амортизатор. Um, І амортизатор у нас трошки входить. За цього весь маятник ходить. Думали, що це в цьому вже проблема, але видивилися, що це амортизатор. Я думаю, ми знімемо амортизатор пізніше. І Там даже... а, у вас И... что И... а это? Трещина что Нет. А ну такая... <свеч> <схожа> <свеч> на трещину. Не, я мы раз мы, покажу, я... Блин. Погано. Треба будет а? Ну, на... начинает трещина. Блин, не дай Бог. Да, вот. Э... Подивлюсь. что, тут. Смотришь, смотри. Оп, есть. Подивлюсь, що як тут може прийдеться в зробити. А так, в принципі, помазали, тут помазали, все зробили. На другому положенні я ще не їздив. Ще не налаштовували амортизатор. Все вже завтра ми робимо передок, Тут все перемажемо, переробимо. Тут я теж все зробив. и зараз э, на фиксатор резьбы поставив. Ну, все. Все. Да. Да. На сегодня, я думаю, да. мы закончим. Да. А вот да. завтра да. мы продолжим да. это все. кстати, тоже полгода проездил, а и потом нашел тоже еще одну пленку. да. А смотришь? как ее отделить? Ага, ага. Ты же, может, это не пленка? Пленка, пленка. Да. А тут а, а здесь? А? Здесь не жарко. Сейчас будет, да? Так, все. Так, день, другий. Всем здрасте. Идем снова. Штаны, штаны, постираны. штаны постираны. Так, вчера закончили, сегодня день другой. Сегодня у нас придут собрать, собрать и все. Передок сцепления Сцепление там настроить даст. какие зеркала. Какие да. зеркала. <гас> Ух ты, Джон. Вот офигенный гараж, он сухой. Вот что у него Поставлены офигенный. зеркала. Алиэкспресс рулит. Это я, правда, сюда поставлю, но... А что там типа? А. Я сначала сюда поставлю. А он мешало, типа сюда. В общем, сюда, да. ты можешь, если зеркало а не будешь ты? использовать, можешь вот эту снять, вот эту снять. Вообще? Да, это здесь комбинированное с этим. А это, по-моему, просто одна и все, да? Да. А, да, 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 да. Она отдельно и все. Только ты ее, наверное, так не снимешь, да, ты надо снимать. Че? Ну, вот так ты ее, наверное, не тогда и нет, конечно. Не-не-не, ты она сломается. Надо все снимать и стаскивать. Можно попробовать ее. Дело, раз, а ты все. Да, ну, даже чистенько все. Так, ну что, раз-раз, проверка связи. Погнали. Распаковка. Есть Ва, -а -а, Самое интересное. Нет. Так. По да, вроде как по-хорошему должен быть шлем. А что за шлем? Офигенный. А, Одечки. А, очки внесли. Вот. По доту и по, весу. По весу не пишет, да? А это ж, а, козырек. Типа пишет по весу. Блин, он такой легенький вообще, капец. А где у Валеры там вес писал, не помнишь? Ну, у Валеры было написано. не вижу. Дот есть. Все ну, есть, есть даже, блин, ну, ничего себе. М-ка, тебе не маленький М-ка? Э mm, я думал. У меня 56, s э типа, конец подожди, S. А MK Medium S, M, э, у меня L ка просто. Ну, легенький, прикольный. Uh угу. Тут надо, правда, с козырьком. Ну, козырек вообще не весь. А козырек? А, на винтиках, да? Он, винтик, да? Вон винтик, <соспалит> вон. Что там за о, окулярчики? Прости, не о. Я тебе <соспалит> скажу, и шлем китайский. <соспалит> у прикольно, что с этим, да. Мне нравится. Валерия не нравится. А мне затемненки? Нравится. Да, мне нравится. Причем они вообще... Чуть -чуть. Ну, ночью, наверное, будет капец, да? Ну, будет чуть, -чуть не нормально. Не сильно прикольно. Хм. А, ну. а что за очки? На ну, китайские. Ты же самая фирма, типа, его. Ну что, в Ну, я что не знаю. Точно, блин, мне кажется, Ну, так. Вроде нормально. Як би його фокус ловить. Коротше, не знаю як фокус ловить. Якось так. Значить непогано. Так, сейчас будемо мірити шлем. А что там смотреть? Ну я не знаю, я тут смотри. Все красивенько, все это сам. Партёр, смотри, красиво, красиво, молодец, молодец. смотри, Не, так смотри, он, блин, реально Он новый, да? Он новый, блин, 300 км, Что тут смотреть? Фильтр промылый, про да, А, подожди, стой! Вообще тема просто шикардос. И начелкаются че? Вот, снимается ну, вот, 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 вот так, вот здесь. Ой, здесь промазал. Вот это правильно сделали, вот тут правильно сделали. Видишь, промазали его здесь, и типа солидольчиком. Ну я не мажу, я бы Там где прилегание, прилегание, да. Но я здесь просто так вот на цикую, это у меня типа и Ну, его сымя там уже намазали, Ну они, да, что-то я так я как-то. Так, а ну, слышишь? Переборщили, Я ж туда пошло. Давай. Не а пыль ты прорвать? Да, прорвать, так, конечно, типа одноразовый до следующего типа мойки. Андрюха, 2 гривны, ну реально, когда по пыли проедешь без этой шапочки, фильтр здесь швырнет, его надо мыть. Угу. Да? А то вся пыль, она оседает на шапочке, угу. шапочку раз, и там блин чистый. Короче, сокращает количество моек. Ну, я так понимаю, мыть все равно надо просто не так Сокращает количество моек, да. Да, где там Тик -тик -тик -тик. И там есть. Да, там тоже есть такой пыльчик. Направляй. квас вот, вот такая вот штучка. его вот. Его надо этим пыльчиком mm -hmm. туда вот так попасть. Вот так вот, спойк. И все. И здесь вот так вот. Спойк. Все. Ма. Красота. та -дам. вончик, блин. Моется в этом фейре. Офигенно моется. Не живет, не жив. остается. Супер красота очень. Бо я в керосіні, бо ну керосіна, але нафігово в керосіні. Дивимось, що у нас? Такі ключики я хорошо колись зробив. Е -е, отпускаємо пружинку, бо сильно сильно прям затягнуто на райдера десь 120 кг, навіть 120 плюс. Е -е, і виходить, що у нас дуже-дуже зажата підвіска. Задня вообще. Просто в вну. От. І що нам зараз треба? Ось таким методом, цим ключиком. Ну, Пластик зняли не із-за цього. Пластик зняли, бо хотіли зняти амортизатор і трошки падрамник підкрутити. Але зараз підкручуємо. Ось це все. Ось таким макаром. Зараз покажу, що у нас виходить. Ось ключик, бачите? А ось там зацеп. Ось. Цю гаєчку, контр я вже відпустив. Зараз якось буде видно. Ось, ось. Це контр -гайка. Спочатку відпускаємо її, потім відпускаємо вниз, розпускаємо пружину. Ці налаштування всі вже збили в нуль. Зверху і знизу, знизу я вже показував вчора. Так. І все і ось так потрошку-потрошку по крутимо. Дуже незручно. Тут заважає, тут заважає. Ось такий маленький ход, але я думаю, впораємося потрошку-потрошку. По Коли мотик на проставки цей стоїть, у нас одна довжина. Коли він обирається з проставки цієї, ми маємо тут, наприклад, ми взяли від гайки. Край гайки і края цього пластику. Ми взяли довжину. Коли опускаємо з цієї поставочки, ми маємо тут просіст мотика, щоб він в стоячому положенні був десь приблизно 3 від 2 до 5 см. Ну, я думаю, 3 зробимо, буде нормально. Ось. Якось так. Надходять нові люди. Hello! Hello, friends. Затяни, затяни. Я как раз тебя познимаю, двой. Важкущий. Скажи. Пики? не нет, да. А где для у тебя? Где-то там. Да. Зеленый. Угу. Uh -huh. mm -hmm. Ну так, по весу, скажи. Legend, конечно. Батик, что пробовал твой? <laughs> ну, такой. Полтора килограммовый. Ну да, у вот тебя один, один и вообще. Раз, два, три, четыре. Пять. О, угу. Настроечки, угу. Так, короче, э, смазочка передней тормозов, задние направляйки О, да. на на ее капец Лайфхак на будущее для всех не снимайте эту вот всю резиночку, просто на выбирайте ее, вообще. Нехай вона буде і не витягується. Бо тоді прийдеться займатися колесо. тут знімати. А тут, кстати, дивіться, який болт прикольний. Китайці зробили. Класно. Не викрутиш, поки не обереш цей. От. Там іде настройка гілки повним ходом. І якось так. Ще не всі плюшки приїхали на ковік. І головне, не покупайте китайські матоці. Беріть, беріть китайці, ушатуйте їх і буде не шкода їх. І в гавно, і куди угодно. Так що. Натерли вже, Зробили. Коротше, пленочки знайшли ще парочку. Ну, уже, по-моєму, все. А може і ні. А на заднім. Блін, а на заднім пленочки немає. Біда. Да, на заднем уже нема. На переднем ще были в пыль Короче, не знаю, пока так, потом будем будем почувствовать сам. Кстати, да. Если у вас люфт, цієї траверси да. Питкрутить сначала цей болт. попробуйте гайку. Цю. Тут а тут потом уже там, да. Бо мы трошки там підтянули. Uh, ну, если она там крутится. И тут. Ну и ключики ці тоже must have. вось такі це більш для амортизатора підходи а туди е, э, радіус трошки менший да якось так Спускаем воздух Нормально. нема, нема. не, ест... не, катосил, да, так, конечно, жестко. Нормально он катосил. И отбой. Отбой. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть отбой на да? Слышишь, уже начал работать. Шик. Угу. Так, у нас тут отбой уже не держит, ни хрена Животчик то он вот встал, а отбой ни хрена не держит. Ну, так, отбой, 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 отбой. Оно а ну, придави. что только Еще чуть-чуть, да? Не, не держим uh -huh. обратку, что я смотрю. Не, ну обратка есть. Пытается. Можно чуть-чуть. О, Оп, есть. Да, попробуем. Уже прям. Ура. чуть назад, да. -да. Держу. Это так, потом ты в процессе езды уже будешь ну, ощущаешься, а пока... А Потом уже будет пофиг, да. На, меня, значит, на один клик обратно, ну, пробуй. Еще можешь еще? О! Ты же когда -то так вот делать одного клика, да? Нет, ну я Бля, нет, нормально. Я говорю, садись, я уже Он продавливается уже, да. Ну так, блин. Блин, ну видишь, все равно я не достаю даже так. Но я тоже, блин, на скаме продаю. Так, надо срочно в лес ехать. Там Блин, нет, кажется, там. надо приклеить. Не, ну одно дело, когда оно отклеилось. А, оно отбачивает, оно, да. Так у всех такие у нас. О, сюда бархатку надо наклеить. Так, короче. Короче, надо отцы. Все остальное, основное мы сделали. Як там, надо перво, да? А, чуть-чуть назад. Ты точно не хочешь проклеить? Ну давай проклеим, мы защитим. Нифига. Не тарабанит же ты не ездишь? А, что ты ехал по городу, да? Нормально? не она так в резонанс заходит, бывает такая мерзкая. Не, я же по городу и там, типа, спускался по цене. Так, ну все. Да? Да, сейчас все настроим. Да, все кстати, да. А ручки-то нормально, крути, ну, по, высоте, все. Мы где-то проебали. Какой-то разъем где-то мы проебали. Блин. наверное, когда садились, что то уже дернули. Ну, смотри, щи, блин, где там Во, во, блять, климат. Во, все загорело. А мы ищем, блин, проблемы, ёп. Да, тут мы еще не поджали. Там гаечка, наверное, п***лась. Да? Ушла? Да не, а есть. там. Но... А что за хуй? И винтик не А, все, а все, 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 все пошло. Вот и все решение проблемы, смотри. А мы тогда искали, я тогда ищу, я тогда полез, потрусили мотор. Где-то где, -то, где -то тут, Подражаю, да. И тут проверять. Ну да, подтягивать. Ну Что, все, мы на следующий выход им чим. Угу. Мчим. Выберем там какой-то день. На дачу или На дачу тебе помогать. <звук> <звук> Аж пшикает.